Сложно было не воспользоваться этой ситуацией, когда на заднем фоне есть камин, он прям нормально греет, так что я буду недолго проводить этот обзор, провести обзор на две ипашки и, ну, Pale Ale от германской пивоварни. Я буду сегодня один в кадре, так что, ну, не переживайте, Ольга за кадром. Ольга, помаши ручкой. Она здесь, так что все в порядке. Но пить я буду один. Дегустировать я тоже буду один, ну, по крайней мере, в кадре. Потому что отлично, еще раз скажу, картина. Сразу переходим к сути, откидываем все, как говорится, в сторону. Первое, мы за городом. На улице идет снег, но у нас в комнате тепло, точнее в нашем домике, и мы пьем пиво. А ребята кушают тортик, который приготовила Ольга своими руками. Так, что по пиву? Здесь очень такие названия странные. Франкенталер, Браухай, Сыши, Индия, Pale Ale. Ну, то есть у нас классическая, не классическая Session IPA. И тоже Indian Pale Ale, просто IPA. Забавная картинка, на самом деле, такой чувак напоминает одну пивоварню из Алматы со своим ящиком, коробкой на голове. Ладно, предлагаю от слов перейти к делу. Начнем, наверное, с сейшена. Попробуем, что за чудо нам приехало из Германии в баночке 0,33. Золотая баночка, между прочим. По крайней мере, точно золотая крышечка. Шепчутся, я там слышу за моей спиной, почти за спиной. Напиток вообще по стилю не похож, слишком прозрачный и светлый, больше как лагерок на визуально, белая пышная пенка. В аромате практически нету хмеля, может быть немножко солода и кислинки, но тоже, хотя если это сейшн, да, может быть, в принципе, можно к ней как-то это отнести, что по вкусу. Во вкусе тоже проследует, во вкусе есть немножечко совсем хмеля, но как бы он такой не яркий, знаете, ближе, наверное, к пилснеру, если чисто по вкусу его воспринимать. Ну, такой, я бы не сказал, что это ярко, что-то интересное, ну, так, на разок попробовать, наверное, для тех, кто постепенно приходит к IPA, к горечи во вкусе, и кому не совсем это нравится, то такой вариант будет, наверное, интересен. Вот. Теперь переходим к классической Indian Pale Ale. В принципе, здесь все должно быть понятно. А главное, на коробке написано 7,8 алкоголя, а здесь в сейшене 4,9. Ну, такой почти лагерок. Ну, я говорю, очень похож на пилснер по своему вкусу. Что у нас здесь? Сейчас мы нальем. Вот, ну, здесь уже цвет, как видим, больше подходит под стиль. В принципе, такой, как темно-желтый, почти как золотистый такой. Цвет достаточно приятный. В аромате тоже, к сожалению, не присутствует таких ярких и соответствующих стилю ноток хмеля. Практически ничем не пахнет, и на самом деле это грустно и печально. Ну, попробуем, что во вкусе. Есть, конечно, хмель, но он такой больше, наверное, сладкий, и хмелевая горчинка, она такая есть немного на послевкусие. То есть, если брать прям конкретно с точки зрения стиля IPA, это, ну, не дотягивает, совсем прям не дотягивает. Может быть, даже сейшн чем-то был бы поинтересней, в том плане, что здесь хоть есть какой-то вкус интересный, здесь прям совсем все просто и к стилю никакого отношения не имеет. И вот даже, а сейчас в аромате какая-то водопроводная вода показалась, совсем плохо. Ну, во вкусе. Дадим ему второй шанс. Ну и во вкусе тоже он себя не проявил. Но чисто по себе скажу, то, что увидите такой вот, наверное, сейшн, может быть, если прям на свой страх и риск попробовать можно. Простой IPA я пробовать не рекомендую, потому что она невкусная, неинтересная, не яркая и вообще как бы не заходит. Но самое крутое то, что есть камин, он греет, значит, он греет не только, точнее, камин греет тело, а пиво греет душу. Хотя, может быть, наоборот.
А на этом я заканчиваю. Всем спасибо, всем рахмет.